Доброго вечора вам. Да, добрий вечір. Дуже погано вас чути. Чи можете щось поправити в себе в телефонному зв'язку, бо ми вас майже не чуємо? Добрий вечір, я вас пишу. Ага. А голосніше можете говорити з нами? Так, я постараюсь до а мене звати Анастасія Станко, зі мною Олексій Мацуки знаходиться добре вам відомий журналіст. Ваш У нас таке запитання. От ми щойно показували фотографію, як з Донецької обласної держадміністрації зривали герб України. Скажіть, будь ласка, чи більше ніяких інцидентів сьогодні не відбувається і, взагалі, яка ситуація біля Донецької ОДА зараз? К счастью, больше никаких инцидентов в городе сегодня днем не происходило. Ситуация под облгосадминистрацией остается стабильной, хотя ближе к вечеру они начали призывать своих сторонников выйти на площадь, потому что опасались начала штурма. Но... Вопрос, добрый вечер, относительно фактов мародерства. Не зафиксированы ли у нас дома факты мародерства сторонниками Донецкой Народной Республики? Ну, знаете, тяжело говорить там о фактах правонарушений со стороны Донецкой Народной Республики, потому что если какие-то правонарушения происходят, никто не представляется, но э ситуация как бы остается в городе немножко напряженной, то есть каждую ночь А вот то, что включили российские телеканалы, кабельщики местные под давлением, насколько мы понимаем, это также секретарь Донецкого городского совета накануне обращение принимал, чтобы включили российские телеканалы кабельные операторы. Вот какая твоя оценка того, что кабельщики включили все-таки это, и где здесь грань между давлением улицы на них и тем, что было обращение городского совета к ним по этому же вопросу? Знаете, мне тяжело быть объективным, э, потому что, с одной стороны, э, это рынок. То есть люди хотят то, что им больше нравится. Я не могу осуждать людей за то, что им больше нравятся российские новости. Поэтому власть не может игнорировать мнение людей на территории, где так находят. И именно поэтому секретарь городского совета, насколько я понимаю, собрал кабельных операторов, Следу, но мы не можем им указывать, мы не можем на них давить. Но а... вы, не, вы не давите. Решение суда есть по этому поводу. Мы же Лукьянченко две минуты назад в ролике сказал, что он будет действовать в рамках существующего закона и в рамках правового поля созданного в государстве Украина. Фактически того, есть решение закон. суда по поводу российских телеканалов. А, то их включение и действия секретаря городского совета нарушает это правовое поле. Значит, мы заявили сегодня, это было на пресс-конференции, о том, что мы ведем консультации с прокуратурой, и мы намерены оставаться в правовом поле. Но у нас нет рычагов влиять на операторов, включать что-то или выключать. Скажи, а Олег Царев сегодня в Донецке проводит активности свои. Вот как местные люди реагируют, как наши с тобой земляки реагируют на появление этого политического деятеля там у нас? Да, честно говоря, пока никак не реагируют, потому что новости только в интернете и, э, ну, мне кажется, на него будут реагировать так же, как на любого политика. А к политикам сейчас небольшое доверие. А завтра предстоит митинг, большое мероприятие у партии регионов. Город готов к приему делегатов и депутатов партии региона в Донецке. Ведь все-таки, я так понимаю, там соберется больше тысячи человек в каком-то месте. И что будет происходить? Как будет городская милиция реагировать на это? Не будет ли столкновений с сепаратистами? У нас нет информации о том, что там могут быть столкновения, по крайней мере, на, на это время. Место, где проходит это мероприятие, это спортивная арена, и а, она способна принимать большое количество людей, поэтому я думаю, проблем не. Будет. Скажи, ну последний вопрос: как городской голова Лукьянченко переживает общественно-политический кризис в областном центре? Что он ощущает, чувствует? Мы пытались ему дозвониться сегодня, но он не хочет общаться с журналистами. Наверное, как-то он переживает сильно. Или что? Почему он такая, у него такая позиция вот сейчас? Вы должны понимать, что городской голова ставит уже третий раз этот пост. И каждый из следующий раз мог ну в общем количестве голосов. И избирался именно как мэр хозяин. Поэтому требовать от него во время политического кризиса И сегодня, конечно, очень непросто, потому что там из Донецки уже это, проходили мероприятия, и человек погиб. И, насколько я знаю, здесь тяжело, это все тяжело. Да, но блокпосты нигде не в Донецке и уехать, и приехать, и блокпостов вокруг города, и на подъездах никаких, ни, ни с чьей стороны нету, я так понимаю? У правильно? нас нет блок я делаю во всех девяти районах э, свободны, работают э, все административные здания, кроме областной администрации, работают транспорт ходит по Бульвару Кушкина гуляют люди. Моя семья сегодня гуляла в центре города за с детьми. Город живет своей жизнью, насколько это уместно сегодня говорить, э, спокойной жизнью. На чах напряженности находится в радиусе 200 метров вокруг областной администрации. Спасибо, Максим, за развернутые ответы. Это был Максим Романский с нами на телефонном связи.